Уважаемые подписчики, всем привет! Сегодня буду делать камин. Под камином будет дровник, но эта работа выполняется с небольшими трудностями. Трудность в заморозках, кирпич на улице весь оледенел, и то, что вы видите снизу на полу, это уже оттаивший кирпич. Его приходилось оттаивать целую ночь, а сейчас я буду его устанавливать на свое место. Но это еще не все трудности. Трудность вторая – это вода. Когда она подается из насоса шланг, он леденеет. Его приходится отмораживать каждый раз, когда ходишь за водой. После того, как шланг из чайника проливается кипяточком, из него выходят вот такие вот льдиночки. А шланг длинный. И третья трудность – это песочек, который надо просеять, а он мороженый. А прежде чем его накопать, его надо отдолбить.